Ребята, это у нас ГАЗ-ГАЗ 450 Factory. И его фишка в том, что у него стоит полная трасса от Акропович. Хотите послушать звучание? Специально для вас вот закрепил вторую петличку сюда. Давайте его заведем и послушаем, как он звучит. А? Какой звук, сколько в нем баса просто. Слушайте. Газанем чуть-чуть. Петличка просто улетела. Погнали ее искать. Где-то она тут. Вот наша петличка. Давайте еще раз преподнесу ее. Вот такой вот звук у полной трассы Акропович.